Пламя на вершине пилось ровно, будто кто-то поддувал его ладонью, а снег держался на тенях стен, не решаясь сойти в долину. На утесе, где каменная крепость стояла над облаками, женщины в серых накидках учили людей закрывать раны, делить хлеб, разговаривать без крика. Они называли это простой наукой жизни и верили, что ее нельзя отнять даже огнем. Приветствую всех, кто слушает. Я прошу написать в комментариях, откуда вы смотрите это видео, и желаю приятного прослушивания. Вечером, когда ворота еще держались, Мару называли женщиной, которая не боится. Так говорили те, кому она показывала, как согреть воду над слабым огнем, как сушить травы, как обмывать младенца и старика одинаково бережно. Она была из южной деревни, где перед прошлой зимой умерли 2 детей от горячки, и она решила, что больше не даст никому умирать от жажды и страха. Ее называли Парфетой, хотя сама она говорила, что это слово слишком тяжелое, и достаточно того, что у нее чистые руки и ясная голова. Рядом с ней ходила Ясаба, тонкая как лоза, с быстрыми пальцами. Она училась слушать дыхание так, будто это музыка, и могла по запаху понять, когда зерно испортилось. Ее мать пришла в крепость год назад. Мать просила, чтобы дочери дали не только хлеб, но и знание, потому что у знания нет веса, и его нельзя отнять ни налогом, ни мечом. Мать умерла до весны. Ясаба носила на поясе кусочек льняной нити и говорила, что это ее память. Снизу в городе и в окружающих селах шум стоял чужой. Люди в чужих плащах ставили шатры. Говорили, что пришли служить закону и вере, что в крепости нарушена истина, что надо сжечь дурную траву, чтобы поле стало чистым. Старшие на стенах отвечали, что в камне не растет дурная трава, а только люди, и их лучше лечить. Но слова тонули в барабанах и ржании коней. Мара составляла расписание дежурств. Она заранее решила, что не будет ждать голода. Она отправила мальчишек в дальние овраги за можжевельником, чтобы дым был не густой, а ровный, и чтобы мясо держалось дольше. Она просила женщин резать хлеб тоньше и класть крошки в общий мешок. Она учила мужчин, как перевязывать друг друга, чтобы не тянуть узел на зараженном месте. Ее слушали. Даже те, кто шептал, что женщинам не место у стены, приходили ночью к ее очагу и просили показать еще раз, как держать нож, чтобы срезать гнилое и не задеть живое. В этот же месяц, когда луна была толстой и желтой, в крепость поднялся человек с северным акцентом. Он носил на поясе мешок со шкурами, но мешок оказался не с мехом, а с инструментами. Он сказал, что умеет вправлять кости и выводить жар через кровопускание. Его звали Реми. Он не любил рассказывать про себя. Мара заметила, что он не смотрит в глаза, когда кто-то говорит слово о войне, и что у него на руке старый шрам, похожий на клюв птицы. Он предложил помощь и добавил, что не просит платы. Он сказал, что однажды женщина из этих мест спасла ему жизнь, и теперь он платит долг. Мара кивнула и сказала, что у долгов 2 хозяина. Тот, кто должен, и тот, кто принимает долг. Если оба держатся прямо, никто не падает. С этого дня Реми работал в маленькой комнате со светлым окном. Он учил, как держать иглу. Он просил кипятить инструмент в соленой воде, хотя многие говорили, что это пустая трата соли. Ясаба не спорила и носила воду. Реми иногда прислушивался к ее шагам, будто шаги тоже могли сказать, выздоровеет человек или нет. В нижнем дворе появлялся и исчезал мальчик по имени Беро.
Его считали пустым местом, потому что он путался под ногами, приносил деревянные щепки и пытался что-то строить на краю колодца. Он говорил, что хочет сделать маленькую лебедку, чтобы поднимать воду быстрее. Его гоняли, но он возвращался. Мара однажды попросила его показать, что он задумал. Он сложил 2 палки крест-накрест, закрепил веревкой и показал, как можно крутить, чтобы веревка наматывалась. Получилось плохо. Веревка скользила, палки скрипели. Но Мара не стала смеяться. Она принесла короткую дощечку, попросила Беро затянуть узел иначе, и лебедка вдруг заработала. Вода поднялась легко. С этого дня на колодце дежурили 2 детей, и Доната, старик, который всегда кашлял, сказал, что теперь ему легче ждать. Вечером кто-то шепнул, что мальчишка оказался полезным. Шепот прозвучал как удивление, но Мара услышала в нем другое. Привычка считать людей лишними. Осада тянулась. Дожди шли редко. Стрелы летали часто. Один раз привезли мешки муки из соседней деревни, будто это обычная доставка. Сверху все выглядело мирно, но на одной мешковине было клеймо, которого здесь не знали. На нем был знак ладони без большого пальца. Реми увидел этот знак раньше всех. Он сказал, что однажды видел подобные метки на севере, когда везли не муку, а списки имен. Он попросил не трогать эти мешки, пока их не проверят. Мару это насторожило. Она велела Беро принести чистую воду, а Есаба рассыпать немного муки. Он сказал, что если крепость отдаст тех, кто учит без разрешения, всем остальным дадут уйти. Он сказал, что если отдачи не будет, придет огонь. Мара выслушала пересказ. Она спросила, сколько категорий у добрых дел. Ей ответили, что для некоторых добрые дела делятся на полезные и неполезные. Мара сказала, что полезные дела не всегда видны сразу. Иногда это невозможность назвать имя, за которым придут. Она пошла к Реми. Реми сказал, что знает, чем могут закончиться такие разговоры. Он сказал, что однажды стоял в круге горящих связок и слышал, как люди рядом перестали кричать. Он сказал, что тогда его оттуда вывела женщина с юга, и он искал ее много лет, но так и не нашел. Мара слушала молча. В ту ночь Беро исчез. Его искали по двору. Нашли у нижнего воротца, где в стене был узкий ход, за которым шла скала. Рядом лежали 3 деревянных колесика и моток веревки. Мара поняла, что он сделал какой-то новый рычаг. Беро показал на щель и на веревку. Он знаком просил спуститься немного ниже, где скала уходила под снег. Реми осмотрел место и сказал, что там может быть лоток ручья, который зимой засыпало. Он сказал, что если расчистить, получится узкий спуск. Беро кивнул. Мара поняла, что мальчик много времени проводил здесь один. Он пробовал закрепить веревку, пытался понять, выдержит ли камень. Его считали пустым, а он сделал работу, которую взрослые не замечали. Пока мужчины спорили, что это безумие, Есаба принесла 3 кошеля с сушеной травой, 2 тонких свертка с пергаментом и маленькую кожаную сумку с гладкими камешками. Она сказала, что это все, что надо унести, если придется. Она перечислила травы, чтобы учить, как лечить простые недуги, листы с короткими наставлениями, как делить хлеб во время нужды, камешки для детей, чтобы не забывали считать. Она добавила, что память легче нести, когда у нее есть предметы. Мара кивнула. Реми сказал, что у любого спуска есть конец, и что надо заранее решить, кто пойдет. В нижние дни, ближе к полнолунию, пришла женщина из лагеря внизу. Она пришла как торговка солью. У нее на плече висел мешок.
а на рукаве был такой же знак ладони без большого пальца, только вышитый ниткой того же цвета, что и ткань. Его можно было не заметить. Она попросила встречи с Марой. Ее привели. Женщина сказала, что слышала о марах этого края еще в молодости, и что когда-то одна из них приняла у нее ребенка и спасла его. Она сказала, что теперь этот ребенок вырос и стоит внизу с чужими, потому что ему говорят, что так надо. Она сказала, что не пришла предлагать обмен, а пришла отдать долг. У ворот завтра будет стоять отряд, который умеет читать следы. Она сказала, что если спускать людей, надо делать это до рассвета и идти не вдоль ручья, а по краю, где снег лежит тоньше, потому что там меньше трещин. Она сказала, что не просит платы, только просит не забыть, что однажды ее спасли. Она ушла, не оставив имени. Мара поняла, что долг возвращается странными путями. Она сказала Реми, что женщины иногда держат сеть, которой другие не видят, и что сегодня сеть дрогнула в сторону крепости. Реми ответил, что долг иногда ходит кругами по одному и тому же камню. Он добавил, что если утром придут те, кто читают следы, у них будет мало времени. Маре надо было решить, что такое сокровище учения. Некоторые считали, что это серебро и чаши. Другие говорили, что это книги и слова. Мара сказала, что сокровище — это способ жить так, чтобы в любой деревне ребенок не боялся пить воду. Она сказала, что сокровище нельзя спрятать в сундук, но можно донести в памяти людей, если люди дойдут. Она решила, что спустить надо Есаба, потому что ее память ясна и руки крепки. Она решила, что с ней пойдет Беро, потому что он знает ход. И что третьим будет кто-то, кто умеет нести тяжелое молча. Реми сказал, что пойдет он. Мара посмотрела на его шрам. Она подумала, что круг замыкается, когда человек идет туда, где когда-то был спасен другим. Ночью ветер был ровный. Снег скрипел. Беро закрепил веревку на камне, который казался надежным. Реми проверил узел. Есаба спрятала листы под одежду. Травы положила в мешочек на груди, камешки в рукав, ближе к ладони. Она сказала, что детям будет легче запомнить числа, если в руке что-то лежит. Мара сказала, что каждый шаг должен быть тихим, и что никто не должен смотреть вниз слишком долго. Она добавила, что если внизу увидят следы, надо идти по камню, а не по снегу, и что на камне следы быстрее исчезают. Они начали спуск. Вверху стояли женщины и молчали. Мужчины дышали тяжело, пытаясь не мешать. Кто-то плакал. Реми шел первым, проверяя ногой каждый уступ. Есаба шла за ним, сжимая пальцами камешки, как будто это были не числа, а пульс. Беро шел сзади, потому что он помнил, где камень скользкий. Несколько раз они останавливались. Снизу слышались редкие голоса, похожие на колючки ветра. На середине спуска раздался легкий треск. Ломалась льдинка между двумя камнями. Мара наверху почувствовала, как у нее дрогнули пальцы. Но канат выдержал. Они дошли до уступа, за которым начиналась тропа вдоль узкого карниза. Там снег был тонкий, как и предупредила чужая женщина. Они двигались боком, прижимаясь к камню. За камнем открывалась черная пустота. Когда они дошли до тени скалы внизу, Реми поднял руку. Он прислушался. Он сказал, что слышит воду. Это значило, что рядом идет поток под снегом. Он сделал знак идти туда, где громче. Они пошли. Внизу было темнее, чем наверху, но воздух казался мягче,
Беро показал на камень, на котором был отпечаток от копыта. След был старый, потускневший. Это успокоило. Они прошли еще немного и вошли в ельник. Тени укрыли их полностью. В это время в крепости кто-то заметил внизу движение. Маленький огонь промелькнул и погас. Кто-то сказал, что это один из ночных костров чужих. Кто-то сказал, что это глаза. Мара сказала, что глаза бывают разными. Она надеялась, что те, кто читает следы, сегодня смотрят в другую сторону. Утром в крепости подняли дым, чтобы скрыть двор. Принесли мешки, поставили у стены, будто готовят к обмену. Женщины возились около колодца. Беро их больше не дергал за рукава. Мара пыталась вести обычный день, хотя знала, что сегодня он необычный. Она полоснула ножом хлеб, и крошки легли в мешочек. Она размешала травы, и запах горечи наполнил комнату. Она сказала себе, что надо говорить коротко и делать точно. Она обошла больных. Она остановилась у молодого воина, у которого нога пахла железом и гнилью. Реми вчера сказал, что если не искать, как спустить жар, человек не проживет. Но Реми уже ушел. Мара вспомнила, как он показывал, где искать вену. Она сделала то, чему он учил. Она попросила мальчишку держать миску. Она сосчитала камни, лежавшие в ряд на полке, и убрала один, чтобы память держала ритм руки. Жар отступил на время. К полудню пришла весть. Внизу нашли следы. Кто-то сказал, что это следы горностая. Кто-то ответил, что горностай не носит травы и пергамент. Сняли охрану у дальнего прохода. К вечеру на стены вывели людей в черных плащах. Они стояли, как забор на поле. Они ничего не говорили. От этого в крепости стало еще тише. Реми, Ясаба и Беро к ночи добрались до старого оврага, в котором когда-то сушили камень для печей. Там было сухо, и стены уходили вверх ровно, как уложенные доски. Реми сказал, что здесь можно переждать. Он сказал, что утром будет дуть ветер с востока, и следы под камнем исчезнут раньше, чем у ели. Он разложил в углублении в стене маленький огонь без дыма. Ясаба достала листы. Она развернула один и провела пальцем по строкам. Она тихо проговорила про себя каждую строку так, будто складывала их в отдельные ячейки памяти. Она также учила детей в крепости. Сначала палец, потом слово, потом образ. Беро крутил в руках один из своих деревянных колесиков. Он сказал, что хотел сделать в крепости колеса для машины, которая будет тянуть камень наверх вместо людей. Он сказал, что у него не вышло. Реми ответил, что неудачи — это как тихий дождь, который делает землю мягче. Он сказал, что из мягкой земли проще тянуть корень. Беро заснул, держа колесико в ладони. На рассвете они услышали голоса. Реми приложил ладонь к земле и сказал, что идет небольшая группа. Он сказал, что это те, кто умеют читать следы. Он велел ничего не двигать и ждать. Но ждать они не могли. Вниз вела только узкая тропа, а вверх — только их вчерашний путь. Реми сказал, что побег в лоб всегда заметен. Он сказал, что надо разделиться. Ясаба хотела возразить, но он поднял руку. Он сказал, что их следы с вечера смешались с следами животных, и что если унести листы и травы по одному, шанс выше. Он добавил, что детская нога трогает землю иначе, и Беро лучше идти без тяжести. Ясаба взяла пергаменты,
Беро взял ничего, Реми взял травы. Они разошлись, как лучи от одного камня. В крепости тем временем обсуждали обмен, о котором накануне опять напомнили снизу. Пришел человек с чистыми руками и с цепью на шее. Он сказал, что если отдача будет, огонь не поднимут выше щиколотки. Он сказал, что иначе он обещает высоту костра, которую никто здесь не видел. Его пересказ заставил многих опустить глаза. Старшие спорили тихо. Мара слушала. Она сказала, что обменом всегда закрывают глаза на те долги, которых в списке нет. Она сказала, что если сегодня они отдадут учителей, завтра они будут отдавать тех, кто умеет слушать воду. Она добавила, что люди внизу не останавливаются, когда получают то, чего просили. Они просто начинают просить новое. К вечеру вернулся мальчик из дозора. Он сказал, что возле оврага нашли пустой очаг. Он сказал, что рядом были следы детских ног и шаги взрослого. Он сказал, что дальше следы идут к елям и к каменному руслу. Он сказал, что нижние уже путают тропы. Мара выдохнула медленно. Она поняла, что сегодня еще не конец. Ночью вернулся посыльный с запиской. В ней было всего 2 слова. «Ветер восточный». Маре этого хватило. Она сказала, что теперь они должны готовить запасной ход для тех, кто остался. Она попросила у старого каменщика дать ей 2 людей и короткую тяпку. Она повела их к тому месту, где Беро вчера закреплял веревку. Она сказала, что у любого пути должен быть 2-й угол. На 3-е сутки, после спуска к крепости, пришел человек с северным акцентом и в теплой плащ-палатке. Его лицо скрывалось под капюшоном. Он попросил встречи с тем, кто распределяет трапезу. Это была Мара. Он сказал, что внизу слышал имя Реми. Он сказал, что когда-то у него был брат, который ушел с войной и не вернулся. Он сказал, что брат писал, будто встретил женщину с юга, которая научила его держать иглу крепче, чем меч. Он сказал, что год назад нашел могилу брата и узнал по знакам, что он умер от огня, а не от железа. Он сказал, что теперь хочет сделать что-то, что отдаст долг за брата. Он снял капюшон. Мара увидела глаза Реми, только моложе. Человек сказал, что его зовут Адальрик, и у него есть пропуск для людей, которым нужно ночью выйти из лагеря, будто они несут инструменты. Мара поняла, что долг бывает не у одного человека и не у 2, а у целого круга. Она сказала, что сегодня ночью ей нужен 1 пропуск для одного человека, который не должен идти с огнем. Она подумала о женщине, пришедшей якобы с солью, о детских шагах у оврага, о веревке на камне, о листах под одеждой. Она поняла, что сеть, которую держат женщины, крепче кольчужной. В тот же вечер в крепости кто-то перевязал рану мужчине, который всю жизнь считал, что женщинам не место у стены. Он сделал вид, что не замечает, кто держит повязку. Но потом он принес к очагу Мары кусок лучшего мяса. Он попытался положить его молча, но у него дрогнула рука. Мара не сказала лишнего. Она лишь разложила мясо ровными ломтями, как учила всех. К ночи пришел знак от Есаба. Она передала через мальчика из соседней деревни маленький мешочек с камешками. Это был знак, что она дошла. В мешочке не хватало 2 камешков. Мара поняла, что 2 ребенка уже начали учиться считать там, где они остановились. Она поняла, что сокровище уже работает без нее. Утро впустило в крепость холод и шум. Снизу начали двигать лес. Люди в черных плащах
тянули связки, из которых делали чужие костры. Внутри крепости вдруг стало очень ясно, что будет дальше. Кто-то начал собирать вещи, кто-то перестал говорить. Мара пошла в комнату с окном, где работал Реми. Она нашла его нож, иглу, миску для горячей воды. Она аккуратно разложила все на столе. Она сказала себе, что это тоже сокровище, но оно остается здесь, потому что кто-то должен доделать начатое. К полудню пришла новая весть. В лагерь внизу приехал человек с печатью. Он привез список. Он сказал, что назовет имена тех, кого ждут на площади. Он сказал, что в обмен на эти имена дадут всем остальным уйти без преследования. Люди в крепости молча слушали пересказ. Кто-то смотрел на землю, кто-то смотрел на небо. Мара подумала, что списки всегда одинаково пахнут чернилами и страхом. Она пошла к Адальрику. Она сказала, что у нее есть имя для пропуска. Она назвала имя женщины, которая всю жизнь носила воду последней и брала хлеб последней. Это была простая женщина из Нижнего двора. Она ходила тихо и зашивала рукава подросткам. Никто ее не замечал. Ее звали Эльна. Она давно болела в груди, но каждый день приходила к колодцу и помогала тем, кто слабее. Мара сказала, что Эльна не должна идти к огню. Адальрик кивнул. Он сделал пометку на узком пергаменте. Он сказал, что ночью у северной палатки будет человек, который отвел бы взгляд в нужную сторону. Он добавил, что это все, что он может. Вечером Мара встретилась с женщинами, которые умеют говорить с детьми, с мужчинами, которые умеют помалкивать. Она сказала, что ночь — это время, когда выбирают, что важнее — слово в списке или рука у колодца. Она добавила, что те, кто уйдет, понесут дальше простые правила: кипятить воду, делить хлеб, не кричать в первую минуту. Она повторила, что сокровище — это способ жить. Они разошлись, держа в головах простые, но крепкие шаги. На край ночи появилась еще одна линия. Старый каменщик, которого Мара просила помочь у прохода, сказал, что нашел выпавший камень. За ним оказался узкий полумрак. Он сказал, что там, если пролезть боком, можно выйти на выступ, откуда видно дальнюю тропу. Мара спросила, сколько людей пройдет. Каменщик развел руками. Он сказал, что не знает. Он добавил, что когда-то этот ход закрыли, потому что там часто падали козы. Мара решила, что козам сегодня было бы легче, чем людям, и что риск есть везде. Пока готовили выход для Эльны, пришел Реми. Он был в пыли и с разбитыми костяшками пальцев. Он сказал, что они с Ясабо и Беро дошли до первой деревни, где их укрыли у мельника, у которого жена вчера родила двойню. Он сказал, что Ясабо оставила там 2 камешка и перо для письма и научила женщину кипятить ножи. Он сказал, что Беро остался в сарае у плотника, потому что увидел там колесо и теперь не отходит. Он сказал, что ему пришлось вернуться, потому что в лагере снизу появились люди, которые помнят его лицо. Он добавил, что на севере ему однажды показались знакомыми глаза человека в черном, а сегодня он увидел те же глаза. Мара спросила, зачем он вернулся. Реми ответил, что долг ведет туда, где ты еще можешь быть полезен. Мара поняла, что в этой истории слишком много кругов, чтобы можно было счесть их случайностью. Она осторожно сказала, что если сегодня начнут называть имена, ей будет спокойнее,
если у огня встанет тот, кто умеет держать руку крепко. Реми понял, о чем она говорит. Он сказал, что готов стоять, если это удержит других от паники. Он добавил, что не хочет смотреть на огонь, но может стоять рядом. Первое пламя подняли на следующее утро. Его сложили аккуратно. Люди в черных плащах делали все методично. Список читали ровно. Слышались обычные слова о законе и порядке. Кто-то сказал, что лучше подчиниться. Кто-то ответил, что лучше не предавать. Мара стояла в углу двора и считала про себя шаги. Она держала в кармане маленькую костяную иглу. Игла была острой. Она напоминала, что каждое дело делается руками. Когда подошли к середине списка, появился человек с круглым лицом и неуверенной походкой. Это был писец из штаба внизу. Он остановился у ворот и попросил воды. Ему дали. Он стал пить жадно, вода текла по подбородку. Он вдруг сказал, что он из тех мест, где любят разговаривать про долг и честь, но больше всего любят в конце опускать глаза. Он сказал, что вчера ему дали новый список. Он сказал, что в списке было имя женщины с юга, которую он видел много лет назад. Он сказал, что эта женщина дала ему хлеб, когда у него не было ни слова, ни денег, и что он тогда пообещал себе, что если встретит ее, сделает хотя бы один шаг в обратную сторону. Он сказал, что не знает, жива ли она. Он попросил у Мары кусок угля и лист. Мара дала. Писец быстро начал писать, а потом зашептал, что внизу двое людей готовы перепутать имена в 3 местах, если им дадут знак. Он добавил, что это все, что он может, потому что больше он не умеет ничего, кроме букв. Мара кивнула. Она сказала, что иногда буквы — это веревка, которую можно бросить вниз. Вечером началась путаница с именами. Кто-то заметил, что одно имя повторилось дважды. Кто-то сказал, что в списке пропал один мужчина, который точно есть в крепости. Люди в черных плащах зашептались. Они начали пересчитывать. Мара поняла, что у них есть короткая пауза. Она отправила Эльну к северной палатке с пропуском Адальрика. Эльна держалась прямо, хотя дышала тяжело. Внизу ее остановил человек с копьем. Он посмотрел на пропуск. Он сказал, что все в порядке. Он отодвинулся. Эльна прошла. Ее руки дрожали, но шаг был ровный. Тем временем у второго хода старый каменщик повел еще 3. Они шли боком, сдирая плечи о стену. Один из мужчин заплакал от боли. Каменщик сказал, что плакать можно, но тихо. Они добрались до выступа и увидели дальнюю тропу. Там уже лежала тень ночи. Они пошли по ней, будто по нитке. Мара все это время ходила между людьми, словно соединяя разные концы. Она проверяла, где кто лежит, кто что держит, кто куда смотрит. Она видела, как Реми стоит у огня и держит руки перед собой, чтобы кто-то другой мог спрятать лицо у него за плечом. Она заметила, что люди рядом с ним дышат ровнее. Она вспомнила, как он говорил про круг долга. Она подумала, что круг — это не только возвращение, но и связка, которая держит. Во второй половине ночи в крепость пришел гонец из деревни у мельника. Он передал короткую весть. Женщина с юга, та самая, которая когда-то спасла Реми на севере, была матерью Есабо. Он сказал, что это узнали из записки, спрятанной в старом мешке с лавандой. Там был знак, который Есаба носила у пояса, и слова, что дочь должна хранить знания, потому что мир берет от женщин не только хлеб, но и умение делать мир тише. Мара села на камень.
Она долго смотрела на свои ладони. Она поняла, что скрытое родство, о котором многие говорили как о случайности, на самом деле долго шло по своим дорожкам. Жизнь связала людей так, чтобы долг вернулся к дому. Она поняла, что Реми, спасенный женщиной с юга, теперь спасает ее дочь и ее дело. Это был узел, не придуманный для красоты, а выросший из простых шагов. К утру список снова подняли. Люди в черных плащах устали. Они начали ошибаться. Они повторили имя мужчины, который уже ушел через второй ход. Они не заметили, как у колодца опустело место Эльны. Они не увидели, как в тени старой липы двое подростков проскользнули к дальнему проходу. Они были заняты огнем и порядком. Когда огонь занял первую связку выше, чем обычно, по крепости прошел стон. Но затем в воздухе стало как-то яснее. Люди вдруг начали двигаться с другой скоростью. Они поняли, что конец может быть не только в огне, но и в том, что уйдет дальше. Мара собрала оставшиеся травы и разложила их на 3 кучки. Она сказала, что одна кучка останется здесь до последнего, вторая уйдет с теми, кто пойдет через каменный ход, третья станет дымом, чтобы скрыть движение остальных. Она разделила так, чтобы в каждой кучке были трава от жара, трава для раны и трава, которая успокаивает. Она подумала, что равновесие тоже можно разложить по кучкам. В полдень пришла новая опасность, простая, как бытовая вещь. В крепость поднялся воз с соломой, который должен был привезти подстилку для конюшни. Воз обыскивали так, будто это обычная проверка. Вдруг из соломы послышался тихий металлический звук. Внутри нашелся короткий крюк с цепью. Рядом лежал маленький железный молот. Это были инструменты для взлома. Мара поняла, что внизу решили открыть один из боковых ходов силой. Она сказала, что надо убрать все, что блестит, и погасить огонь у того прохода, который готовили сами, чтобы не привлекать. Она поняла, что простая солома стала орудием чужой руки. Бытовая деталь обернулась угрозой. Это был еще один акт, когда спокойный двор превращался в тропу для опасности. Они разобрали воз, отвезли солому в дальний сарай, крюк спрятали в колодец, привязав к нему веревку, чтобы потом достать. Они сделали вид, что ничего не было. Под вечер на случайной мелочи все почти сорвалось. Мальчик, который носил воду, уронил один из камешков ясаба, которые Мара берегла как знак. Камешек покатился и ударился о железо. Звук вышел как колокольчик. Человек в черном повернул голову. Он сделал шаг. Но тут к нему подошел Адальрик и заговорил о поставках. Он начал считать вслух мешки, показывая пергаментом на разные ряды. Он отвлек внимание ровно настолько, чтобы камешек успели подобрать и спрятать. Мара позже сказала себе, что иногда жизнь держится на чужой сухой речи о запасах и дорогах. К ночи стало ясно, что огонь завтра будет выше. Список стал короче. Те, кто остались, начали прощаться молча. Мара обошла двор, дотронулась до плеч тех, кто спал, поправила повязки у тех, кто стонал, подложила под головы тугие узлы ткани, чтобы шея не ломала. Она разложила на столе иглы Реми, ножи, чистые полосы ткани. Она сидела и дышала ровно. Она ждала знака. Этот знак пришел неожиданно простой. Старый каменщик поднял палец. Он сказал, что в стене появился новый звук. Он сказал, что чужие начали ковырять камень не там, где надо. Он сказал, что у них уйдет время. Мара поняла, что у них есть еще одна ночь. В эту ночь она собрала тех,
кто оставался до конца. Она сказала, что у каждого есть выбор, который не может отнять ни списком, ни огонь. Она сказала, что можно остаться здесь и держать спокойствие до последнего. Она сказала, что можно уйти через каменный ход и нести дальше простую науку умывания и тишины. Она добавила, что можно пойти в лагерь внизу и сказать, что все это ошибка, и начать другую жизнь. Она не осудила ни один выбор. Она сказала, что важнее, чтобы выбор был сделан открытыми глазами. Люди сидели и слушали. Они не кричали. Они не спорили. Они думали. Ясаба к этому времени уже дошла до второго селения. Она нашла там женщину, которая потеряла ребенка прошлой зимой, и научила ее кипятить воду перед тем, как давать пить, и проветривать дом каждое утро. Женщина слушала и плакала тихо. Ясаба записала на краю пергамента, что в этой деревне нужен один глиняный кувшин и одно чистое полотно. Она попросила передать это в крепость, если кто-то пойдет обратно. Записку внес в крепость пастух, который продавал сыр и не любил смотреть людям в глаза. Он передал ее Маре и сказал, что девочка просила добавить, что камешки снова все на месте. Мара улыбнулась коротко. Она положила записку рядом с иглами. В последний день пришел тот, кого многие считали пустым местом и чужим во дворе — Беро. Он вернулся с плотницкого двора, где учился крутить колесо. Он принес с собой маленькую лебедку, сделанную уже не из кривых палок, а из ровной древесины. Он сказал, что это для второго хода, где надо подтянуть тех, кому трудно. Он показал, как закрепить ось, как наматывать веревку, как не давать ей скользить. Мужчины смотрели молча. Один сказал, что мальчишка сегодня сделал больше, чем десяток взрослых. Никто уже не смеялся. Беро встал рядом с Марой у входа в ход и начал тянуть. Тяжелый человек прошел. Женщина с больной грудью прошла. Старик с кашлем прошел. Лебедка работала, как будто она всегда была тут. Мара поняла, что недооцененный мальчик стал тем, на чьих руках держится выход. Она подумала, что в этой крепости сегодня стало меньше привычных ошибок. К вечеру стало ясно, что выбирать медлить больше нельзя. Адальрик пришел и сказал, что завтра утром будет обход, и если увидят пустоту у колодца, начнут обыски. Он сказал, что он сделал все, что мог. Он добавил, что если кто-то еще пройдет ночью, надо идти тихо и быстро. Он сказал, что больше знаки он подавать не сможет. Мара поблагодарила. Она сказала, что долг лег ровно. Реми подошел и сказал, что готов идти внизу, чтобы отвлечь. Он сказал, что будет ходить у дома писца и говорить, что у одного из больных началась горячка, и пусть пришлют лекаря. Он сказал, что если его узнают, он поднимет шум в другом месте, чтобы у второго хода хватило минут. Мара посмотрела на него и подумала, что он, возможно, не вернется. Она не попросила его остаться. Она знала, что люди делают выбор сами, иначе выбор не держится. Ночью последний раз заскрипела лебедка. Последний раз веревка обожгла ладони. Последний человек прошел и исчез в темноте. Мара осталась у входа и прикрыла камень. Она сделала это так, будто закрывала глаза ребенку, который уснул. Она дотронулась до стены и сказала про себя, что камень держит память лучше, чем бумага. Утром огонь пришел, как и обещали. Он был высокий и ясный. Люди стояли рядом и дышали ровно. Кто-то молился своими словами,
Кто-то молчал. Мара стояла посреди двора. Ее руки были чистые. Она держала маленькую иглу и положила ее на камень. Она сделала это спокойно, как всегда клала иглы после работы, чтобы их могли взять другие руки. Она посмотрела на тех, кто остался, и кивнула каждому. Она не пыталась произнести красивых слов. Она знала, что простые слова уже сказаны и уже работают где-то внизу, где дети держат в руках гладкие камешки и считают до 10 без ошибки, где женщины кипятят воду и сушат полотна на ветру, где мужчины меняют повязки и не тянут узлы до боли. В лагере внизу писец нашел способ задержать горючие связки на несколько минут. Он сделал вид, что перепутал числа. Он сказал, что нужно сверить список. В эти минуты по дальней тропе прошла небольшая группа. Старик с кашлем, женщина с больной грудью, 2 подростков и Эльна, которая все еще тяжело дышала, но держалась прямо. Их вел каменщик, который знал, как слушать стену. Их провожал мальчишка, который когда-то был пустым местом, а теперь стал тем, кто знает, куда ставить ногу. Под тенями елей их ждала Ясабо. Она держала в руках пергаменты и мешочек с камешками. Она подняла глаза и увидела, что круг замкнулся в хорошем месте. Реми в этот день исчез. Кто-то сказал, что видел, как он ушел к реке, ведя за собой 2 солдат, которые хотели его задержать. Кто-то сказал, что он прыгнул в воду, и вода приняла его, как принимает человека, который всегда возвращается туда, где начинал. Никто не знал точно. А Дальрик долго смотрел на воду и молчал. Он думал, что долг брата теперь отдан до конца и при этом не закончился, потому что кому-то он еще поможет пройти. К вечеру огонь погас. Камень остался теплым. На нем лежала маленькая костяная игла. Ее нашел мальчик из лагеря, сын женщины, которая когда-то приходила как торговка солью. Он поднял иглу и положил ее в карман. Он не знал, зачем она ему. Он просто почувствовал, что это предмет, который можно передать дальше. Через дни и недели Ясаба пришла в 3-ю деревню. Там не было колодца, и люди брали воду из ручья, который летом пересыхал. Она научила их копать неглубокую яму рядом и накрывать ее плоскими камнями. Она сказала, что вода так чище. Она написала короткую записку о том, как сделать из 2 досок и веревки простую качалку, и вспомнила Беро. Она улыбнулась. Она подумала, что мальчик с лебедкой, возможно, однажды будет учить других делать колеса. И это тоже будет сокровище. Они шли дальше. С ними шли простые правила. Травы, которые пахли горечью и надеждой, и память о людях, которые остались на камне. Они не носили эмблем и не держали печатей. Они просто держали в руках предметы, которые делали жизнь устойчиво. Где-то в горах пастух сказал, что видел, как ночью по тропе прошел человек с северным акцентом, и около него ветер был тише. А в одном городе писец вдруг начал заставлять учеников мыть руки перед тем, как брать перо. И кто-то посмеялся, а кто-то запомнил. Прошло время, которое не любят считать днями, потому что дни в нем похожи. Где-то выжили дети, потому что их матери знали, как подогреть воду и не давать пить с лужи. Где-то не умер раненый, потому что его друзья знали, как перевязать и не тянуть узел. Где-то новый колодец поднял воду выше, чем раньше. И никто не вспоминал слова о великих планах. Люди просто делали маленькие дела, которые стоили больше, чем громкая речь. Так закончилась крепость, но не знание. Знание спустилось по веревке,
которую держал мальчишка, перешло через овраг на руках женщины с больной грудью, спряталось в мешочке с камешками у девочки, которая умела слушать дыхание. Оно перешло через людей, которые считались пустыми, и через тех, кто казался чужими. Оно не любило громкие названия. Оно любило теплую воду, сухие руки и ровный голос. Его не смогли отнять ни список, ни огонь, потому что его невозможно вынести из головы. Мара в последний свой час стояла спокойно. Она знала, что выбор сделан. Она знала, что те, кто ушли, понесут дальше то, ради чего она жила. Она знала, что каждый, кто сегодня коснулся иглы, ножа, травы, камня, колеса, теперь связан с другими руками. Это был круг не из железа, а из дел. И этот круг держал крепче любой цепи. Вечером, когда ветер стих, в одном дальнем доме женщина поставила на стол глиняную чашу и сказала, что у нее теперь новая привычка — кипятить воду 2 раза. Она сказала это просто, будто говорила про погоду. Рядом ребенок считал камешки из мешочка и не ошибался. Мужчина вышел во двор, где висела тонкая веревка с повешенными на ней чистыми тканями. Он посмотрел на горы и подумал, что там, где огонь был высок, теперь будет тише. Он не знал, почему он так подумал. Просто воздух в этот вечер был ровный. А на старом утесе снег поздно сошел с теней стен. Камень остывал медленно. Но на одном камне осталась маленькая гладкая площадка от иглы. Ее никто не заметил. Однако каждый, кто потом клал туда ладонь, говорил, что камень чуть теплый. Люди объясняли это солнцем. Кто-то добавлял, что камень помнит. Такое объяснение было достаточно простым и верным. Эта простота и была тем сокровищем, которое спустили в ночь. И поэтому даже когда наступали новые зимы, и новые люди спорили о словах, деревни внизу жили чуть иначе. Они меньше кричали. Они чаще мыли руки. Они делили хлеб ровно. Они считали камешки до 10 и дальше. Они выбирали между страхом и делом. И чаще выбирали дело. Это и было той справедливостью, которую невозможно отнять списком и невозможно оправдать огнем. Это было решение людей, которые сделали свой выбор сами.